Казма — блогер из Чехии, который сделал очень красивую рекламную кампанию для своего фильма. Те, кто покупал билет на его фильм и регистрировали карту, мог попробовать угадать код от сейфа, который стоял в центре Праги. Но из 200 тысяч зрителей никто так и не угадал. Казма решил все-таки сдержать обещание и отдать деньги людям. На каждую банкноту он наклеил QR-код с донатом для больных и нуждающихся детей. За 3 часа до события пришло письмо с шифром тем людям, которые регистрировались. Они должны были его разгадать, а ответом на этот шифр уже было место, где людям скинули деньги с вертолета. Также я буду анонсировать все похожие мероприятия и ивенты, так что подпишись на канал, чтобы быть всегда в курсе таких классных мероприятий и событий.